Всем привет, дорогие друзья! Вы находитесь на канале Тортила ТВ, и сегодня я покажу вам свою вторую анимацию «Коты-воители. Смерть Ярохвоста». Если что, то первая анимация уже вышла на моем втором канале, который также называется Тортила ТВ. Обязательно посмотрите ее, если вы еще ее не видели. Ну а я начинаю. Убирайся с нашей территории, желудь. Запомни, желудь, нагретые камни — это территория грозового племени. Ха-ха, как бы не так, коготь. Скоро нагретые камни будут принадлежать речному племени. Кисточка, беги! Вот ты попался, желудь. О нет, желудь! О, желудь, я не хотел убивать тебя. Эй, коготь, с тобой все в порядке? С этого дня, Ярохвост, ты больше не будешь глашатаем грозового племени. Что? Коготь? Нет! Передай привет звездному племени, глашатай. Блин. Ну и на этом все. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока, до скорых встреч!